Привет, друзья! Не так давно я выпускал видео, в котором я хотел рассказать вам о плюсах и минусах владения iPad Pro. Оно будет здесь и в описании. В том видео я вам обещал показать топ приложений на iPad, те приложения, которые необходимо установить, попробовать. Некоторые приложения, может быть, вам зайдут и заменят те приложения, которые вы используете. С вами Провальный, мы начинаем. Итак, сами приложения будут разделены на группы, и, соответственно, группы будут подписаны в тайм-коде видео, и вам будет удобно перелистывать. И первая группа у нас это творчество. Творчество, естественно, мы начнем с приложения не Procreate, конечно, а Vectonator. Что такое Vectonator? Vectonator — это приложение для создания векторной графики. Почему с него начнем? Да потому что оно полностью бесплатное. Здесь есть примеры, которые можно потыкать, поюзать, посмотреть, как все создано. У нас не будет гайда сейчас, чем отличается векторная графика от растровой, но векторная, скажем так, она по сути имеет бесконечное разрешение, если говорить прям простым языком. Так вот, здесь можно создавать векторную графику. Я что-то пробовал, мне не то чтобы не зашло, но мне неудобно в сравнении с Illustrator. Нужно привыкать. Но приложение бесплатное, соответственно, гайдов дохерища просто. Просто дохерища, что как делать. Здесь вот можно потыкать, все как интересно, все как устроено и так далее. Вот. Опа. Да, то есть тут какой-то фон меняется. Вот, круто, что это приложение бесплатное. Очень странно, что оно на самом деле бесплатное, но вот так вот. Must have — установить, попробовать, может быть, поучиться и создать что-нибудь свое. Must have. Итак, следующее приложение — это приложение для создания растровой графики. Procreate. Офигительное приложение, я им сам пользуюсь, к сожалению, оно платное. И вот где-нибудь здесь будет закреп цены. Приложение в нем создают, это вот изображение не мое, в нем создают различные иллюстрации, рисуют стилусом. Приложение как бы сделано для того, чтобы взаимодействовать со стилусом. Куча возможностей редактирования 3D, создания анимаций, создание каких-то, вот я брошюрки делал, у меня есть студия для проявки пленки, и когда-нибудь об этом я расскажу на своем канале. Подпишись, чтобы не пропустить. Так вот, здесь я делал брошюрки для сторис всякие, заставочки и прочее. Вот чье-то изображение. Здесь можно посмотреть, какие инструменты есть, наборы кистей. Очень удобное приложение, но в нем нужно разбираться, потому что там Ctrl-Z здесь, типа отмена. Здесь 3 пальца на экран или 2 пальца. Вот попробуем. Да, 2 пальца. Очень необычно для новичка. Я прям долго привыкал, но оно стоит того. Стоит своих денег. В отличие от Photoshop, мы здесь не увидим у меня ни Photoshop, ни Lightroom, ни Illustrator, если он есть даже, я не знаю, есть или нет. Потому что, во-первых, подписка в казахском регионе, а у меня здесь казахский регион, а также в российском регионе стоит конь. Больше 800 рублей в месяц, это точно. И я считаю, что это грабеж, потому что они показали это все на своей презентации. Вот смотрите, у нас будет Photoshop на iPad Pro, а оно только по подписке. И это очень хреново, потому что я не считаю, что подписка за такие базовые приложения для создания контента вообще может быть. Покупка возможно, подписка нет, однозначно. Итак, следующее приложение у нас гибрид заметочника вместе с приложением для создания изображений. Это у нас Paper. Paper, что такое Paper? Это вот такие вот виртуальные записные книжечки, сделано очень классно. Приложение тоже, к сожалению, частично платное, тут есть подписка, но подписка какая-то дешманская, в 300 рублей в год, по-моему. Здесь вот есть какой-то стандартный заметочник, мы вот зайдем куда-нибудь вот сюда, да, в котором можно что-то попробовать. Очень в целом классная концепция, кому-то зайдет, кому-то не зайдет. Дело ваше. Но в целом мне очень понравилась сама концепция, в котором можно что-то делать. Добавлять изображения, делать какие-то заметки. Также тут есть небольшой гайд, как этим всем пользоваться. То есть здесь есть какой-то там экспорт и так далее.
В целом классно, но минимальный набор инструментов доступен только по подписке в эти жалкие 300 рублей. По-моему, есть пробный период. Вот. Есть сортировка, синхронизация с облаком, поэтому все ваше творчество такое сохранится, и все. Есть стандартный блокнот, который можно создать и попробовать поиспользовать. Вот инструменты какие-то даже доступны. У меня, к сожалению, или к счастью, казахский аккаунт, и об этом я вам расскажу позже, в чем разница между российским и казахским аккаунтом, в чем плюсы и минусы, стоит ли менять свой регион на казахский, потому что сделать это несложно, а вот что от этого ты получишь, узнаешь в следующем видео. Приложение не то чтобы must-have, но очень интересное, попробовать стоит. Идем дальше. Bamboo Pepper. К слову о Bamboo Pepper и GoodNotice. Я не буду заходить в GoodNotice, вот только вот так вот зайду, пару раз потыкаю и чуть-чуть еще зайду позже и расскажу вам о нем. Почему? Потому что это два аналогичных приложения, просто от разных, так сказать, производителей. Что такое Bamboo Pepper? Bamboo Pepper. Bamboo Pepper? Да, Bamboo Pepper. Так вот, Bamboo Pepper — это вот такие вот заметочники, в котором можно создать свои заметки. Мне понравился функционал. В приложении нужно покупать не сколько функционал, а сколько... Да, это мои заметки. Здесь покупать стоит не сколько функционала, сколько там карандаши, всякие там допы и так далее. То есть подписки как таковой нету. Опять же, все будет в описании. Классное приложение, потому что можно несложно вставлять изображение, но есть прям бесплатная альтернатива. И я вам о ней, конечно же, расскажу. Так вот, приложение прикольное, необычное, но кому-то не зайдет. Я бы сказал большинству, но попробовать стоит, потому что таких приложений не особо много. Вот как и GoodNotice. GoodNotice — это немного лаконично. Я показать вам не смогу, я бесплатные блокноты использую и покупать его, к сожалению, не собираюсь. Но кому-то очень заходит. Здесь можно добавить различные ежедневники, в них что-то записывать. Я просто не понимаю смысла использовать iPad как заметочник, вот типа как книгу. Если вам это нравится, ваш выбор, почему нет? У нас разная категория зрителей, да, вот, стикеры там клеить, покупать их также, ну, то есть, кому-то это нравится. Здесь это недорого, здесь это реализовано классно, здесь это очень удобно. Мне понравилась базовая версия, но покупать я его не буду, поэтому просто хотел вам о нем рассказать. Вот магазин еще раз глянем, что тут есть. Вот мотивационный планер. Вот, то есть есть у тебя планер, в который ты заходишь и записываешь свои вещи, да? Рассказываешь о том, что ты хочешь сделать, создать и так далее. В целом прикольное приложение, но у нас есть Notion, почти что бесплатное приложение. Я так и не понял, за что там надо платить. Notion — это супер универсальное приложение. Как вам объяснить, что такое Notion, я даже не знаю, потому что Notion — это приложение типа по созданию заметок всего. Что такое Pro-версия в Notion? Это вот типа можно загружать файлы, гостей добавлять и видеть историю. По сути, это такая Википедия, которую ты сам создаешь. Здесь можно делать абсолютно все. Создавать там заметки, создавать, вот давайте вот здесь сюда нажимаем, добавить страницу и... Ага, отмена. Вот. Можно создать там галерею, можно habit tracker, можно создать трекер привычек, можно создать пост блога, да вообще что угодно. То есть можно дневник создать, можно вики создать, мозговой штурм, скрипт дизайна, что угодно вообще. Приложение очень классное, я пользуюсь, здесь я пишу сценарий, точнее, не то, что пишу сценарий, я здесь каталогизирую сценарий. Когда выпущено, на какой стадии и так далее. Недавно ко мне пришел заказ на проявку пленки, и он пришел через Notion. То есть мне человек написал в WhatsApp и отправил мне какую-то страницу в Notion, в которой показал дату, сколько проявки и так далее. То есть он ведет ее так. И это
очень удобно в плане того, что здесь можно, если вот прям разобраться, можно много чего создать. Как альтернатива создания заметок в Excel. Но мне такое не нравится, кому-то тоже очень заходит, почему бы и нет. Вот. Но Notion это must-have. Он бесплатный. Не знаю, нужно ли вам про подписки загружать безлимитные файлы. Вот мне не нужен. Поэтому бесплатный функционал прям крутой. Вот прям вот такие подписки не то чтобы должны быть, но допускаются в нашем идеальном мире, так сказать. Итак, полная альтернатива приложению Bamboo Paper и GoodNotice — это бесплатное приложение, которое пришло с прошивкой 16.1, если не ошибаюсь. Это Freeform, приложение от Apple, в котором можно создавать вот такие бесконечные заметки, в них добавлять изображения, делать какие-то подписки. Некоторые блогеры делают аккуратно, вам рассказывая, вот смотрите, так можно делать заметку. Я делаю тут все быстро-быстро, потому что мне главное показать вам функционал. Вот, собственно, добавил изображение, обвел его, что-то указал на это, подписал. Все круто, потому что это все бесплатно. Я считаю, что это должно быть, потому что ты, когда покупаешь iPad, ты должен получать функционал. Или хотя бы купил iPencil, получил GoodNotice в подарок. Потому что, когда ты смотришь презентацию и видишь, как люди делятся заметками, как все это проработано, но потом покупаешь iPad, и там нет этого функционала, а есть он по подписке, и дай бог, это приложение у тебя есть в стране, оно доступно, а то у нас некоторые приложения могут быть из этого списка уже недоступны. Поэтому это очень некрасиво со стороны Apple, потому что они продают не просто iPad голый, они его продают без функционала, которого они показывают на презентации. Опять же, с Photoshop, я считаю, это подстава, потому что Photoshop, он мало того, что не слишком удобный, типа там подписку купи, с облаком завяжи и так далее. Он еще не полностью функциональный. Не весь функционал, который показали на презентации, он доступен. Там то масок нет, то еще что. Можете посмотреть соответствующие обзоры. Итак, идем дальше. Следующее приложение у нас это Simple Note. И Simple Note это у нас, можно сказать, приложение, похожее и на напоминания, и на заметки одновременно. Почему? Потому что вот им я пользуюсь, оно бесплатное. Это приложение, в котором я делаю заметки. На всех устройствах оно доступно через браузер. Simple Note это просто мега минималистичный заметочник. Идет на все там iOS, какие только можно быть, на Android, на Windows, на браузер Chrome, все что угодно. Вот, поэтому очень удобно, сделал заметку, она быстро синхронизировалась, у тебя доступна на другом приложении. Поэтому Simple Note must have, который даст альтернативу заметкам. А также у нас здесь вот мы видим, я открывать уж не буду, они у вас точно такие же, и я ими пользуюсь вообще активно. Я думаю, многие пользуются и заметками, и напоминаниями. Но, ребят, научитесь, если не пользуетесь, пользоваться напоминаниями. Заметками-то, я думаю, все пользуются. И, конечно же, стандартным календарем. Почему? Потому что это must-have. Эти приложения будут всегда развиваться Apple, и эти приложения всегда будут удобны. Единственное, но тут как бы нету функционала, который будет взаимодействоваться удобно. То есть, заметочники и напоминания стандартные, они не слишком, не то чтобы удобные, и не слишком красивые, я даже не знаю, как объяснить. Они и неудобные, они и некрасивые, как бы вместе. Совсем немного. Поэтому научитесь ими пользоваться, ими нужно учиться пользоваться, особенно календарем, потому что календарь, он слишком какой-то растянутый, слишком какой-то замудренный, но разобраться в нем можно. Идем дальше. Здесь у нас следующее приложение, это Sorted. Sorted это альтернатива, опять же, заметкам и напоминаниям, которые можно интегрировать в заметки и напоминания. Тоже какая-то неплохая вариация этого всего. Что такое Sorted? Sorted это более удобный список заметок и календарь. Мне он нравился, я раньше им пользовался, но пользуюсь сейчас стандартным. А показать хотел вам. Что такое Sorted? Это опять же, вот ты создал задачу, что-то там написал, дела сегодня, да.
Можно во входящее, а можно сразу зафигачить ее на какую-то другую дату. Здесь вот тег можно поставить. Что-то напишем, да? Да пофигу. Все, отлично. Длительность. И все, и добавили. И все, оно появилось на 13 часов. Удобно, удобно. Вот для меня, к слову, для меня must-have, чтобы все дела показывались списком. А здесь этого нет. Вот поэтому я от многих приложений отказался, потому что там, когда я попользовался приложением, в котором можно сделать списком свои последующие дела, а это можно сделать даже в календаре от Apple, при каких-то там сверху кнопку жмешь, это очень удобно. Это очень удобно, и я отказался от подобных приложений. И вот вам только вот советую, можете попробовать, если вам будет удобно, это очень классно. Итак, с предыдущим приложением закончили, начинаем с приложения для создания 3D, потому что iPad для этого заточен. Shopper 3D. Что такое Shopper 3D? Это приложение для создания 3D модели. Я им пользуюсь, это вот эта штука для 3D принтера. Я им пользуюсь постоянно. К сожалению, сумма конская. Оплата ежегодная, там, по-моему, 23 тысячи рублей или 180 тысяч тенге. Оплата просто нереальная. Подписку получить для студентов нереально, я пробовал. Но функционал, в котором можно создать одно изображение, отправить на 3D принтер, если оно вот такое вот угловатое, нормальный. То есть вот такое изображение, точнее не изображение, а 3D модель, она будет вполне себе юзабельным, то есть принтабельным, так сказать. Приложение само по себе очень удобное, мы можем легко создавать какие-то объекты, легко с ними взаимодействовать. И вот сейчас нифига не получится, ну давайте так там. Оно интуитивно понятное, да, то есть вниз провел, давай. Вот так всегда записываешь видео, потом ни хера не получается. Все, тут отверстие получилось. Нажал на край, сделал фаску. Очень удобно. Строится все за минуты. А стандартная бесплатная версия позволяет создавать один эскиз, выгружать его в минималистичном, в самом низком качестве. Но этого качества хватает, чтобы успешно что-то напечатать. Сломалась какая-то там подставочка, какая-нибудь там хренотень, и ты ее хочешь распечатать на 3D принтере, можешь здесь создать и в целом распечатать. Данный функционал позволяет это делать нормально. Поэтому must have, если будут деньги подписаться, это вообще круто, потому что люди здесь создают прям серьезные вещи. И здесь есть куча всякого обучения, всяких объяснений, что как делать. Поэтому было хотя бы вот среднее качество выгружать можно было. И несколько эскизов, блин, цены бы не было это приложению, это круто. Надеюсь, Apple вас нахер выкупит и сделает вас бесплатными. Вот, идем дальше. Клон. Что такое клон? Клон — это приложение, вот я отсканировал свою мышку, это приложение для создания 3D моделей. 3D модели, здесь вот стандартные у нас какие-то есть, какой-то слоник, это не я делал, вот мышку делал я. С помощью специального коврика, вот мы здесь вот нажимаем плюсик, вот либо коврик, либо вот просто крутимся вокруг модельки. И все. И коврик просто можно распечатать на обычной бумаге, либо его купить прям заводской. И печатаем 3D модели, точнее, создаем 3D модели, которые можно потом распечатать, с которой можно экспортировать куда-то, или в AR посмотреть. Ну, в общем, классно. Вот, STL доступен. Но, к сожалению, премиум стоит денег, 15 тысяч тенге. Если не ошибаюсь, там почти что 2000 рублей, 1890, если не ошибаюсь, рублей. Когда-нибудь я его куплю. Классное приложение, но пока не было необходимости, но прям круто. Круто, что вот так легко создать можно 3D модель. Соответственно, мы плавненько переходим к Polycam. Что такое Polycam? Polycam — это приложение для создания 3D моделей. 3D модели, которые ты можешь сам
О, ну вот прикольно, прикольно, да, вот. Машина какая-то, к сожалению, сгоревшая, Мерседес. То есть люди создают там квартиры свои, люди создают какие-то объекты. Это очень крутое приложение, очень легкое, бесплатное. Вот прям прослезился, вот прям круто. Я считаю, что это какое-то будущее заточка под AR, VR и вот это все, вот это будущие кайфы. Не знаю, как это приложение применять, но залипать в нем просто офигительно. Также оно доступно на iPhone, не только на iPad, наверное, доступно на браузер, хер его знает. Но я вот даже вот пару раз пользовался. Но здесь, кстати, мало, потому что, ну, хоть на iPad Pro есть LiDAR, я им пользуюсь на iPhone. Можно ли это все экспортировать? Хрен его знает. Можно ли? Да, можно вот в Pro версии. А сколько Pro версии стоит? 25 тысяч тенге. Да вы охренели просто. Много, конечно. Но я и не собирался делать подписку. В общем, просто классное приложение, чтобы позалипать или посоздавать 3D-объект. Хотя, может, кто-то создает там NFT или какую-нибудь еще хренотень. Ну, вот Мартенес кто-то отсканировал. Ну, круто же, да? Вот будущее, оно прям вот здесь, вот прям рядом с нами. Итак, идем дальше. VPS Office документы. И здесь, конечно, к этому надо добавить Pages. Ну и, конечно же, не забыть про Word. Но здесь его нету и не будет, потому что, опять же, там подписка, какие-то кодские деньги. В самой минималке там на AliExpress можно купить какой-то фейковый аккаунт, по-моему, за 1000 рублей или за 500 рублей. Ну, короче, мне не нравятся вообще подписочные Word, подписочные Excel. И я считаю, что это прям отстой. Но у нас есть VPS Office, в целом юзабельное приложение. Мне оно понравилось, потому что оно здесь есть вот эти жирные шрифт, кривой, подчеркнутый и так далее. Это сделано удобно. Вот удобно сделано. И мне в целом инструменты вот здесь показались более удобными, в отличие от моего офиса. Вот, поэтому моего офиса... я еще вспомнил, что здесь как-то я заметки мне понравилось делать, да. Вот, поэтому я его оставил, пускай будет. Документы от Google, соответственно, я не думаю, что вам стоит об этом рассказывать. Классическое приложение, работающее через Google Диск. Удобно, потому что на каждом компе его можно открыть, где есть возможность зайти в Google документы. Что такое Pages? Pages — это стандартное приложение от, соответственно, Apple. Вот то же самое, что и с календарем и заметками. Стоит понять, как им пользоваться. И вот цены ему не будет, потому что это очень удобно. Хавает все эти стандартные Word, Excel и прочая херня. Вот функционал расширяет возможности, да? И чё? Вот, ну да, давай. Чувак. Короче, непонятно что, ну ладно, разбираться надо. У них есть приложение для создания Word, Excel и так далее, ну таблиц, соответственно, текстов. Удобная интеграция в iCloud, доступность на всех платформах типа Windows и Mac, можно через браузер, если не ошибаюсь, сидеть, но это не точно. В общем, пользуйтесь, пытайтесь научиться и, так сказать, не будет это зря. Дальше мы идем в приложение, так сказать, эксклюзив. Это GarageBand, гаражная вечеринка, гаражная группа. Вот. Что такое гаражная группа? Это группа гаражей. Так нет. Это приложение для создания музыки. Я через нее работаю вот с этим микрофоном. Вы иногда даже это видели. Собственно, хавает всякие там усилители, всякие хренотени от инструментов. Очень классная штука. Есть эмуляция различных инструментов. Если ты музыкант или ты просто хочешь поюзать его, это очень классно. Это очень классное приложение. И здесь есть вообще огромный просто функционал. Прям... Нет, я думаю, это под мой голос шелится. Очень круто.
Мне прям это приложение всегда было, но я никогда почти им не пользовался. Иногда так эпизодически, знаете, как не знаю даже чем, как уровнем на айфоне. Вот оно есть, ты им иногда пользуешься, иногда подзалипаешь, там какую-нибудь полочку поправить или какую-нибудь фигню. В общем, GarageBand стоит установить только потому, что здесь есть возможность записывать на внешние микрофоны. И это очень удобно. Итак, от создания контента по звуку перейдем по созданию контента для видеоплатформ и не только. DaVinci Resolve и CapCut. По CapCut, наверное, рассказывать вам не стоит, что такое CapCut. Но вкратце скажу, что это редактор для видео, который очень простой, с кучей переходов, классным бесплатным функционалом. Вроде там есть что-то платное, я хрен его знает, но какие-то цены я вам прикреплю, конечно же. И DaVinci Resolve, к сожалению, платным, но естественно, что платным. DaVinci Resolve классная штука, работает на iPad'ах, которые имеют большую производительность, нормальные работают на M1, на M2. Это приложение почти что аналог приложения, которое у нас на компьютере. Вот оно у меня вот здесь вот стоит, если вы видите. Да, наверное, видите. Стоит у меня на Mac'е, стоит на винде. Здесь, к сожалению, нужно не подписку, тут в данном случае, к сожалению, покупку приложения стоит, если я не ошибаюсь, 47 тысяч тенге или плюс-минус 8 тысяч рублей. Точно не могу сказать, но опять же, вот. Поэтому приложение очень крутое для создания видео. Я не буду четко вам рассказывать, что и как тут делать, но DaVinci это must-have. В DaVinci ты можешь там добавлять видео, обрезать, настраивать цвет. В первую очередь DaVinci славится своим редактором цвета, если это можно так назвать, своими возможностями по коррекции цвета. И тут есть много всяких классных вещей, которые уже доступны были там совсем недавно только на ПК, и тут уже все, вот они на iPad. Это очень круто, но пока что, вот, к сожалению, нету возможности редактировать звук нормально, нет возможности создавать эффекты. Я надеюсь, со временем это появится. Поэтому DaVinci это круто. CapCut, опять же, мы к нему пробежим его рядом, CapCut must have, установить, поюзать. Но мое мнение такое, как и с Pages, как и с прочей фигандой, типа там заметочником и календарем от Apple, научитесь пользоваться. Дальше у нас приложение для просмотра видео. Infuse, VLC и Plex. Про Plex я рассказывал. К сожалению, данное приложение потеряло свой функционал. Plex классный на комп, поэтому мы вот про него здесь вот вообще не возьмем. VLC. VLC по-прежнему крутой. Вот у меня тут Halo, я тут недавно смотрел. В целом классный сериал. Вот. Здесь можно по сети смотреть, скачивать даже эти видео сюда себе на iPad. И функционал в целом, который тут вообще что-то можно купить, я не знаю, я вам добавлю в описании, если что-то тут можно купить. Но в целом, по-моему, тут все бесплатно. Must-have приложение на iPad. Вот просто must-have. Что VLC только для ленивых. Что умеет Infuse? Вот здесь у меня что-то сохранилось. К сожалению, у меня ничего не сохранилось, но давайте сюда зайдем и посмотрим. Я вам для примера расскажу, как что тут все юзается. Что такое Infuse? Это приложение, которое само собирает информацию, само рассортировывает на эпизоды, делает описание к эпизодам. Почти что Plex. Но если вам не нужен такой функционал на iPad и Plex, вот, который качает, потому что Plex, который качает, стоит денег, и там можно единовременно купить, по-моему, за 5000 рублей, что-то такое, короче. Не дешево, но как бы может быть и да. Вот. Здесь тоже есть подписка 89 рублей в месяц, если не ошибаюсь. Я им пользуюсь, когда езжу куда-то в поездке. Вот чтобы вот так удобно, чтобы вот серии писались, чтобы переключиться можно было с того времени получше, чем VLC. Ну, мне просто удобнее. 89 рублей мне не жалко. И все.
И у тебя классный функционал, классный каталог твоих изображений, видео и так далее. Поэтому Infuse могу советовать как периодическое приложение. И, конечно же, мы вернулись к Pinterest, дошли до Pinterest точнее. Почему Pinterest вообще здесь оказался? Такая социальная сеть для вдохновления, да, можно сказать. Я даже не знаю, как это описать, потому что Pinterest это приложение, которое как бы оказалось, что оно создано для iPad. Здесь на самом деле очень классный залипательный контент, почти что как Instagram, но, к сожалению, Instagram нету нормального на iPad. И если вы занимаетесь творчеством, ищете какое-то вдохновение, ищете какую-то идею, в целом, если научиться пользоваться Pinterest или постоянно им пользоваться, подборки подбираются классно. Мне никогда не нравился Pinterest, я видел кучу фотографов или видеографов, которые прям вот, смотрите, у меня в Pinterest есть мудбокс. Нет, я такими не являюсь. Вот, мы все ребята нормальные. Вот. Но на iPad Pinterest я полюбил, потому что это по-настоящему удобно. И вернемся к общему списку и подведем какие-то выводы. Я надеюсь, я вам рассказал какие-то новые приложения. Я очень пытался хорошо подобрать этот список, потому что он не просто не купленный, никто мне из этих разработчиков не заплатил. Это список приложений, которыми я когда-то пользовался, которые мне нравились. От каких-то я отказался по причине того, что я уже тем, чем раньше занимался, не занимаюсь. Но это все те приложения, которые юзабельны, которые стоит попробовать и, может быть, которые вам зайдут. Например, как Вектонатор. Вы можете скачать его, поюзать и такие, да нафиг не надо, бесплатно, круто, но нафиг не надо. А некоторые, типа, как Simple Note, блин, крутое приложение, буду использовать, когда нужно там между компьютером и маком быстро синхронизировать заметку. Это очень удобное приложение в некоторых случаях, но в некоторых случаях вам не зайдут. Поэтому я надеюсь, ты оценишь это видео и поставишь ему лайк и подпишешься на канал. А также можешь спросить или дать какой-нибудь совет, какого приложения здесь не хватает. Спасибо, что посмотрел это видео. С тобой был Провальный. Пока.